Самый частый вопрос, который мне задают прохожие, увидев Рози. А она у вас храпит как паровоз? Давайте разберемся, все ли французские бульдоги дают джазу ночами. Правда жизни такова. Из-за короткого носа и плоской морды у бульдогов происходит сужение дыхательных путей. Отсюда и храп во сне, а иногда и наяву. Но мне достался необычный бульдог. Рози храпит очень редко и только если спит пузиком кверху. Думаю, секрет в том, что у нее относительно пропорциональное тело и морда лица более аристократичная, чем у собратьев. Многих пугает ночной храп, но я нахожу его очаровательным. Ну, или хотя бы терпимым. А как вы относитесь к храпу? Расскажите в комментариях, кто в вашем доме главный храпун.